Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас сегодня по погоде? Погода все такая же, теплая, солнечная, э, никаких осадков нет. На сегодня, читала, обещали порывы ветра сильные, но не было. Возможно, это ближе к ночи. На градуснике сейчас плюс 10 градусов. Классно, тепло, просто замечательная весна. Что у нас по обстановке? Обстановка, можно сказать, относительно спокойная. Сирена гудела. Сейчас к вечеру ничего вроде бы не слышно. Все тихо. Все в городе продолжает работать, ездит транспорт, но наши люди живут своей обычной жизнью. Хочу напомнить вам, кто еще не зарегистрировался на гуманитарную помощь, поспешите, потому как завтра последний день. 25 марта в 18:00 регистрация заявок заканчивается. Правда, не знаю, нигде не написано, когда будут выдавать эту помощь, но во всяком случае заявку подать нужно. Ссылочка на онлайн-форму есть в нашем телеграм-канале в закрепленных сообщениях. Ссылка на телеграм-канал под этим видео. Чем я сегодня занималась? Сегодня вместо котлет сделала очень вкусные сташки. Они готовятся в духовке с начинкой. Получаются сочные, вкусные. Кому интересно, можете посмотреть дальше. Рецепт я добавляю в это видео. Еще я приготовила простой, необычный, но очень вкусный салатик. Ну, рецепт салатика покажу уже завтра утром. А так, как обычно, занималась своими делами на кухне. Что-то мыла, что-то убирала, готовила. Стирка сегодня была. Потом я с Ромой проехала. Мне нужно было съездить к одной женщине по-быстренькому. В общем, вот так вот день и прошел. Хорошо, что он был более-менее спокойным. Перебрала вчера в кладовке все банки. В общем, консервации в этом году остается очень много. Не поели, отдаю кумовьям. Они говорят, у них уже вроде бы как ничего нет. На второй год оставлять смысла не вижу, потому как жарко летом. В общем, тут и огурцы, кабачки, заправка для борща. Я за нее вообще забыла и думать. Она стояла там далеко в кладовке. Это салат. Пусть варят борщ. Еще 2 баночки осталось. Уже буду расходовать, если следующий борщ буду варить. Забыла, просто забыла, что она у меня есть. Я не знаю, что это с кошкой. Смотрите, что делается. На своем месте не ест. Сюда тарелку поставила, в другое место не ест. Положила на пол, она ест. Вот что вот это за выки-брыки? Вот вам вот эти породистые кошки. Была бы обычная кошка, ела бы аж бегом. Вот как понять, что это у нее в голове? Сюда подходит, там, где обычно кушала. Понюхает, понюхает и назад. Лапой потрусила и пошла. Сюда поставила, нет. А на пол положила, ест. Ну что это такое, Буся? Ты же британка. Голубых кровей. Ты шо? Ты хочешь с пола есть? Ну ешь. Капец. Сегодня хочу сделать для разнообразия вместо котлет стошки называются. Они у меня будут с картошкой, луком и сыром. Любой мясной фарш. У меня курица и свинина. Я перекрутила курицу и свинину. Добавила соль, перец и немножко специй по вкусу. Все это нужно перемешать. Не сказала, мясо я перекрутила вместе с луком. Теперь из фарша формирую вот такие вот достаточно тонкие лепешки, которые выкладываю на противень, застеленный пергаментом, и немного его я сбрызнула растительным маслом. Получилось у меня 6 штук.
На лепешки выкладываю лук, порезанный тонкими четвертинами. Сверху отваренное вкрутую яйцо, порезанное кубиками. Смазываю все это небольшим количеством майонеза. Кто не ест майонез, можете, конечно же, сметану использовать. Можно сметану с горчицей перемешать. Следующий слой. Натертый на мелкой терке или на средней терке картофель. И картофель я выкладываю как бы такой горочкой. Дальше посыплю сейчас вот так вот сверху немножко крахмалом. Совсем чуть-чуть. И дальше будет сыр. Это делается для того, то есть крахмал, чтобы сыр слишком не расплывался. Так можете делать всегда, если сыр на кабачках, на баклажанах, там, на помидорах. Часто бывает, что и на мясе он растекается, и на всем, смотря какой сыр. Если посыпать его так немножко крахмалом, сыр растечься не должен. Посмотрим. Вот так вот аккуратненько раскладываю по картофелю натертый сыр. Все, отправляю стажки в разогретую до 180 градусов духовку. Сколько будут выпекаться, скажу чуть позже. Стажки готовы. Вот так они выглядят. Запекались 35 минут при 180 градусах. 25 минут я их просто запекала, а потом на 10 минут включила конвекцию. Ну, слишком зажаривать не стала. Румяненькие чуть-чуть и хорошо. Сейчас попробуем. Смотрите, какой симпатичный стажок. Пробую. Вкуснятина. Я думаю, вы сами понимаете, что это невкусно быть не может. Нежные, сочные внутри, благодаря начинке. Кстати, я все время думала за картофель. За 35 минут он полностью готов. Вот я сейчас вам покажу как раз картошечку. Полностью готово. Так что не переживайте, что картошка не приготовится. Очень вкусно. Замечательное блюдо. Его можно приготовить и на праздник, и на ужин. Гарнир, салатик какой-нибудь. Здесь уже картошка есть, мясо есть, легкий салатик и супер. Очень вкусно. Замечательно. А на сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту, в городе все вроде бы тихо, все спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Очень надеемся, что так будет и дальше. Всем, конечно же, тишины, скорейшего наступления мира. Всем добра, улыбок, терпения, здоровья. Всего-всего-всего того, что я желаю вам каждый день. Всем до завтра. Пока-пока.